А мы продолжаем знакомиться с интерьером кукольного домика Эми Хаус. И сегодня предлагаю поближе рассмотреть этот замечательный камин. Внутри камина самые настоящие миниатюрные дрова. Простым нажатием на выключатель дровишки загораются. И смотрите, какое внутри теплое и завораживающее свечение. Остается такое волшебное ощущение, как будто внутри есть настоящий огонь. Также я украшаю каминную полку классическими позолоченными часиками и миниатюрным глобусом. Ну и еще небольшая деталь — это вот такой маленький котик. Но и это еще не все. Остальное покажу в следующей части обзора.